Я думаю, что все должно быть. Если общим усилием мы найдем например, первоначального спонсора, который поможет нам построить, дальше я уверен, что постоянно нам никто не будет финансировать. Дальше я думаю, что вот в наших руках и наша идея продолжить дальше, и, и наши дети будут продолжать и так далее. Мы сможем организовать благодаря вам по каждому району, району города, то загребели, то Каверзет, то Порт, то Жилмассив и так далее. Везде они знают своих собак. Мы действительно, если у нас будет тяжело с и тяжело с уходом там, мы действительно будем делать так, 10-15 стерилизуем, лечим их, чипуем прививку против бешенства и отпускаем их на той же территории, откуда они пришли чтобы вы их знали, чтобы вы могли там организовать их. Те же бабушки, которые кормят, они уже будут не так агрессивны, они будут более спокойны, безопасны. И со стороны инфекции, инфекции как бешенцы и все остальные, да, и со стороны агрессии. И я думаю, что это даст какой-то эффект.